На самом главном пустыре страны, где, как сказал поэт, земля поката, я тенью неизвестного солдата брожу вдоль нескончаемой стены. Душа на свете выше нет цены, чем жизнь, а смерть лишь вариант оплаты. Душа, не помню, в чем мы виноваты, но верю, что мы будем прощены. Взгляни, душа, нам уготован ад, манежная в огне, охотный ряд, сад Александровский, куда дать драпу на Курский, на Казанский, на Тверской. Стоит поэт, сняв бронзовую шляпу, оплакивая волю и покой. Это необычная песня, это бесконечная песня. Надо мной московское время, подо мною красная пресня. Человеку темно, незрячу, мне от жизни много не надо. Колесишь себе на удачу по кругам московского ада. Колесишь, петляешь вслепую от ночлега и до ночлега, а на деле тянешь прямую к человеку от человека. Человек он вроде солдата, врос в бетон по самую шею, и к нему саперной лопатой не проковыряешь траншею. А моя работа двойная, и подрывником, и связистом. У меня в груди что транзистор, сердце с часовым механизмом. Это мне и мера, и компас, на любом беспутье подмога. С этим мне что в пекло, что в космос, самая прямая дорога. И в какой ночи не блудили б наших душ бессмертные черти, сердце самый точный будильник, сердце будет биться до смерти, до поры, когда среди ночи поплывет над темной планетой тысяча твоих одиночеств полосой единого света. Тихая обитель.
боги черных паровозов. Мы ведем вечность поезда. И в топках наших под наркозом горит вечерняя звезда. Звезда пленительного счастья. Проводники твоей судьбы, наш паровоз вороньей масти, летит на крылышках судьбы. Мы знаем путь в степях моздокских, и сроки всех календарей, стихи всех девочек тамбовских и всех ростовских блатарей. Веди, веди нас ради Бога, где остановка, там тупик. Веди, железная дорога, по бездорожью напрямик, без торфа, спирта, целлюлозы. Гори, гори, моя страна, покуда в топках паровоза гремит байкальская струна, кипят алтайские массивы. Звезда вечерняя плывет, и хор бессмертных и красивых печальной женщине поет. Твой друг уехал на кочевье без документов проездных. Прости нам путь звезды вечерней, прощай до утренней звезды. Выйдешь, и, Боже мой, что же это такое? Прямо над головой облако кучевое, город плывет в дыму, в желтом плывет осенний, я в нем, что гость в дому, оставленном всеми. Медленный хоровод, ветра, листвы, небо, город внутри плывет, точно он пойман в небо, выцветшая трава, дома, пришедшие в ветхость, подземные острова, вышли опять на поверхность. Или судьба не права, или здесь мое место. Вот они, острова, их берега отвесны. Снова я вижу их, только что год от года. Чаще реже встречаю живых, чаще ругаю погоду. Проснешься в своей норе, выгуливаешь собаку, воспитываешь во дворе очередного салагу в семействе дворовой шпаны. Он слушает, ест мороженое, капает тебе на штаны и слишком тебя моложе. Где ты только не жил, в каких переплетах не был, осваивал этажи, с которых рукой до неба, или неделями жил в вагоне, в кунге, в подвале. Думаю, что бомжи неприхотливее едва ли. Только это не в счет. Бывало, навек прощался, но не бывало еще. Чтобы не возвращался гранит и посмертная медь, акрополи и города, все, что казалось твердь, оказывалась вода. Вот и сейчас волной вышвырнула на берег. Господи, Боже мой, значит так, без истерик, ныне и присно, и днесь, и восстав от всенощного блуда, здесь я, и только здесь судим и судимым буду. Это моя колея, ветер и шум прибоя, ангел, что вышел из боя, кружит надо мной, и я. Дальше, день ото дня, по краю архипелага иду, и моя дворняга бежит впереди меня. Упавшему на земь листу все деревья чужи. Эти секунды свободы в воздухе виражи, после них все не так, память еще свежа, но уже не имеет значения. Чему ты принадлежал, и как зовет тебя тот, чьим словом ты окрещен, кто ты на их наречии, тополь, осина, клен, неважно, какая ты ветвь, неважно, каких корней, жить на земле то и значит, что приближаться к ней, так отчего тебе не спится среди своих, коих в межу набилось точно мощей святых. Между плотным и тонким эфиром лыжник летит над огромным миром. В небе раздвинуты, как пассатижи, воздушные лыжи.
Ты говоришь, ну посмотри же, разве бывают воздушные лыжи? Так не бывает, и лыжник летящий, не настоящий. Я говорю, это воин крылатый, видишь? Горят его шлем и латы, вон он движется в ярком озоне, в синем комбинезоне. Нету правых среди живущих. Жизнь, как ситец на части рвущих. Бог бережет ее, снег латает, лыжник летает. Месяцами, и вот устав, жду указаний сверху, но им до лампочки. И когда за мной на вокзал присылают состав, проводницы в плацкартных вагонах готовят мне тапочки. Я пью с проводницами чай, я вру им про города, в которых я был и не был во время рейсов. Они говорят, хороший ты парень, да, я им отвечаю, я крепко стою на рельсах. Интересуюсь, с кем это я?